Камин в классическом стиле. Доброго времени суток! Вы на канале Творческий океан и меня зовут Татьяна. Хочу представить вам камин в классическом стиле. Хотела сделать тоже в классическом, но холодном белый. Переигралась, получилось. Цвет. На моем канале также есть еще другой камин. Этот более такой серьезный, а тот на чудо-печку похож. В конце заставочку я оставлю на тот камин. Так вот он выглядит. Все. Мне вот неудобно, правда, снимать тут дело. Решила сделать другой камин. Год назад я делала уже камин. Он есть у меня, я ссылку оставлю на канале. Сейчас я решила сделать вот что-то на такое похожее. Ну, что в итоге получится, потому что в процессе у меня, как обычно, все меняется. Для этого нам понадобятся опять картонные коробки. Вот 4 штуки одинаковых. Сейчас я их склею между собой. Склею малярным скотчем. Отклею такой скотч. Ну, прозрачный. Ну вот коробки я склеила. Малярным скотчем решила не заморачиваться, так как он плохо клеил. Я решила сразу все на полимерный клей. Родной скотч оторвала. Все снутри, все эти... Все проклеила. Здесь у меня была одна коробка, оказывается, чуть меньше. Я здесь лист поднарастила. Ну и здесь, так как сзади, хотел сказать слово задница. Ну, потом общий буду слой наращивать. Теперь я сюда, в такую коробку, неважно, что она по ширине не подходит. Здесь все равно это все сгладится. Ее вклею. Также ее вклею по кругу. И сделаю сейчас потолок. Следом, когда это вклею, эту наклею, ну и выровню. И пол. Также приклею, чтобы у меня уже была не буква П, а цельный квадрат. Так, ну вот, дно склеила, верх склеила. И мне тут попался картон цельный. И я решила просто цельным картоном зад камина украсить. Затем в голову мою шла идея. Я сделала вот такую коробочку. Вот такую. Она будет ложиться. Сейчас здесь еще вот так заклеится. Она будет цельная. Она будет ложиться вот сюда. Это будет выглядеть вот так. Сейчас приклею там дно у коробки, ее вклею и начну обклеивать все газетой, дабы придать жесткость. Ну вот, как можно наблюдать, уже сделано. Здесь что я сделала? Так как у меня здесь кирпичами не будет закрыто, я решила все-таки здесь заделать цельными листами. Мне здесь нужна прямая поверхность. Здесь сделала вот так. Здесь угол загнется. Вот так это будет все дело выглядеть. Здесь у меня была вот такая труба. Распилила ее напополам. И когда уже картон был приклеен, здесь готовый вариант, можно на полимерный клей, я приклеила. Ну и малярным скотчем задержала внизу, оставила, что для наглядности. Когда приклеится, уже потом отрывать. Затем кирпичи с обыкновенного картона нарезала одинаковые и уже проклеила. Далее, если у кого нет такой трубы, можно просто вот вариант, я на маленьком кусочке показываю. Вот берется картон,
И вот вертикально разрезается. Все, и меняете, делаете окружность. Ну, правда, длинную делать надо. Ну, вот я для примера показываю. Можно сделать так вот. Дальше что? С гипсокартона для веса, ну и чтобы верх был более на настоящий похож, вырезала не по размеру, а чуть больше. Больше. Затем, потому что у меня здесь будет плинтус вот таким переходом. Все. Сейчас это все. Так, ну вот, обклеила газетой камин круговую, сзади тоже. Придаст жесткость клей сам ПВА, да и газета, и не будет так барабанить от краски, но все равно будет салфетка сверху. Барабанить от краски, картон, в смысле, обыкновенную. Вот как я делала эти кирпичи, можно уже наблюдать. У меня тут есть. Просто беру, сминаю ее, выпрямляю. Сильно стараться не надо. Поэтому наношу. Беру смятую салфетку. Уменьшаю на размерах. Вот так вот. Ложу. Положила. Подпрямила. И сверху нанесла клей. Теперь беру кисточку поменьше. И вот эти вот ряды между кирпичиками, такими толкательными, постукивающими, провожу ряды. Если вести кисточку, то за ней и порвется. Все. Вот так вывели кирпичики. Ну вот, когда портал обклеен, я обклеила весь камин салфеткой, но уже ее не сжимала, а просто накладывала. Так как краску наносить, газета начинает идти волнами. Ну и все равно, чтобы какую-то ребристость поимели и спрятали. Так, и расправляла. Сжимать не надо. Ну, кто хочет, пусть сжимает. Все, и проходила сверху клеем. Тоже аккуратненько. Вот так вот весь камин. У него будет сжатость. Ну, специально. Все так, весь камин. Вот так сейчас все это выглядит. Портал я окрасила в черный цвет. Вот сейчас я фонариком здесь посвечу. Он еще сохнет, блестит. Вот так пока это все выглядит. Высохнет, буду наносить уже коричневый цвет. Так, здесь так. Плинтус. Вот это плинтус. Нарезаю здесь под углом. Вот видите, он прямо под углом, чтобы было. И все, его тоже я приклеила. Сейчас это тоже в черный цвет. Потом я его буду застаривать. На данный момент вот так выглядит сейчас камин. Начала окрашивать. Красила все, где сейчас коричневое было, все в черном. Решила потом на коричневый. Здесь добавила картон. Вот так это было дело. Как здесь. У меня получается ряды. Здесь я потом плинтус пластиковый у меня есть. Я вот так же показывала. Такой неудобно снимать. Также округлость. Здесь округлость, здесь прямо. Здесь просто.
также и здесь я протянула этот плинтус вот сюда. Сейчас я это все дело, ну, салфеткой я не буду уже показывать. Одной рукой сейчас неудобно. Также салфеткой, так же как кирпичи. И все, и потом прокрашивать буду в черный цвет. Это у меня будет коричневым. Так же, как у меня и верх коричневый, и низ. Вот кирпичик пробовала, как буду делать. Потом покажу, как я это делала. Сейчас салфетку и окрашивать. Вот эту пустоту я буду чем-то забивать. Здесь плинтус у меня черный. Здесь плинтус черный. Это потом все подмажется. Не будет этой мазни. Ну все. Вот так сейчас он выглядит на данный момент. Сейчас. Так выглядит низ камина. Тоже сделала гипсокартон. Здесь частями он вырезан, это не цельно. Все соединялось. Также проклеила газета его. Вверх я не проклеивала газетой, а здесь проклеила газетой. И сразу же, газета еще не высохла, наложила. Просто не комкая ее, просто наложила. Приклеила. Все, теперь это все сохнет. Вот так сейчас выглядит дно камина. Ну, не дно. Все, что на пол ставится. И задняя часть. Окрасила и покрыла уже лаком, чтобы сюда не касаться. Здесь я сделала такие мини-ножки, чтобы не царапать ни лак, ни гипсокартон. Ножки. Вот эти части я щипчиками откусила и на клей потолочку приклеила. Все, он и от пола далеко отходить не будет, так как они практически плоские, и царапаться тоже не будет. Пока в белый цвет, чтобы газету закрасить, что закрасила в белый цвет. И теперь буду окрашивать в коричневый торцы, но на тон светлее. Так вот, чтобы киса. Можно наблюдать, чтобы выделить колонну, чтобы она отличалась. И что я еще сделала? Я карандашом здесь заретушировала. Можно было и краской, но все равно краска сильно идет по верхам салфетки, так как она сжатась. Выделила и здесь затенила маленько, как чтобы рельефней было. Вот так. Сейчас так буду окрашивать весь камин. На данный момент камин выглядит вот так. Какие экзекуции с ним проводила, сейчас покажу. Сделала вот такие вот кирпичи, раскрасила. Место оставила. Сейчас буду показывать, как делала. Нанесла по заводу. На места, где оставляла черный. Так, тоже сейчас покажу, как делала. На черный наносила вот такую восковую краску. Так пальцем втирала. Можно губкой. Я делаю это пальцем. Для примера покажу. Вот. Так. Заделала. Затеняла. Сейчас так для примера. Жирно было. Беру и маленько ее как осушаю. Так. Брала также палец и размазывала. Потом вот так вот притеняла маленько. И также пальцем вмазывала. Если сильно темно, раз. Вот такой вот эффект получается. Чем взять, если просто золотить, оно сливается. Далее кирпичи. Так, вот так сейчас поставлю. Здесь я сделала уже готовое. Вот
как на первый слой я на черное наносила, также кисточку брала, макала, маленько ее осушала. Вот поверху кисточку держа лежа, я смазывала так, в разные стороны, что со всех сторон зацепить липкие места. Так вот это. Затем брала краску чуть светлее, также макала ее. Вот можно видеть, здесь вот отличается, здесь светлее, здесь чуть потемнее. Также осушала. Так, здесь вот у меня кирпичики уже подсушенные, на этих покажу. На вот это вот. И вот так давила, чтобы осталось первый слой, проглядывался тот коричневый. Так рельеф не будет. Вот. Затем, когда высыхала, брала краску светлее. Вот можно наблюдать. Вот. Так вот даже покажу. Вот, темная, светлее и еще светлее. Она не белая, здесь на видео кажется, что белая, она не белая. Она прям светло-светло-бежевая. Делала то. Вот у меня с обратной стороны есть. И наносила уже вот, знаете, нанесу, покажу. Уже поверх слегка-слегка, чтобы уже 3 слоя краски было видно. Это уже по самому объему. Вот. Ну и также потом, сейчас этой кисточки здесь нету, кисточкой пошире, также в черный брала и уже в конце между кирпичами все равно пачкается, я пошире сделала, промазывала черным. Вот. Вала потом лаком. Все делается акриловыми красками, акриловым лаком. Далее, что еще? Здесь я уже лаком покрыла его весь. Вот осталось вот здесь покрыть и вот это. Эти кирпичи, вот эти, рыжим цветом, чтобы они отличались. Это я буду не белым, ну не бежевым, вернее, а рыжим сверху красить. Также вот этот светлый нанесу и рыжим, чтобы он отличался, так как это уже будет как фоновый, не фоновый, на первом плане. Так, и у меня вот такой есть профиль. Тут даже название есть. Сейчас покажу. Не знаю, будет видно. Вот так вот. И есть другой пошире, он еще. Почему я золото выбрал? Потому что у меня профиль золотом был. А этот как раз в размер подходит гипсокартона, прям 1 в 1. Это будет вот так вот украшать кабину. Все, сейчас покрываю и потом уже к завершающему буду подходить. Это сюда делать накладки. Также из картона склею двойной картон, с ним экзекуции проведу и уже потом наклею. Посмотрела я на камин. Пустые, как-то не смотрится. Взяла обыкновенный картон и решила сделать витки вокруг колонны. По сантиметру разлиновала картон. Это будет у нас изнаночная сторона. На обратной стороне наклеила салфетку и намазала золотом. Вот так это выглядит. Теперь все это переворачиваю и буду растригать. Потом эти виточки сделать. Потом только останется. Это вот сейчас вот эти вот борта позолотить. Черным их не надо мазать, вот на пальце остается, чтобы белого следа не было. Все. И вот так вот обвивать. Вот так выглядят виточки по колонне. Уже приклеила. И приклеила здесь профиль.
На низу у меня вот такой профиль. Здесь по прямой. И тут также будет идти по кругу. И вот здесь по низу плинтусом. Сейчас покажу, как я клеила. Фонарик включу. Так, вот лента. Ленту брала нужный мне градус. Вот так вот. К примеру, загибала. Также и здесь. И потом разрезала. Здесь у нас идет двухсторонняя. Вот. Здесь идут в одну сторону. Вот. А здесь параллельно в другую. Это если я... Вот мне надо на эту сторону. Вот так вот. Вот угол. Я их вырезала так. А чтобы параллельно вырезать, так как с выкройками, накладывала вот так. Лицевая к лицевой. И выстригала. Если я наметила себе 5 штук, то я сначала приклеиваю верхнюю от угла и нижнюю. Также начинала от этого угла и вела уже здесь. Сюда. А здесь наоборот отсюда сюда. Потом вот здесь и до сюда я замеряла линейкой. Так, замерила от этой и до этой. Получила середину. Я уже замерила здесь. И нашла также здесь середину. И у меня получилось равномерно. Клеила на клей ПВА. Ой, ПВА. Потолочку. И вот так вот оно получилось у меня. Так, все это выглядит. Все, сейчас эти доклею и начну здесь вставки делать. Камин сейчас в лежачем положении. Приклеиваются вот эти вот плинтуса. Так вот они выглядят. Вот это вот оторвется, она еще не приклеена. Будет вот как здесь все золото. Далее вот они все говорила. 2 картона на полимерный клей, двойной слой, чтобы высота была. Затем проклеила газетой торцы. Ну и с обеих сторон для жесткости. Ну и клей, чтобы был со всех сторон. И мне, это буду или нет, и на всякий случай покрыла обыкновенным картоном, чтобы была гладко, краска легла. Ой, всю пудру размазала. Это я прикидывала пудрой рисунок трафаретом, как будет смотреться. Что-то потрогала, измазалась. Ну вот, для начала я окрашу, ну и тест потом коричневой темной краской. И потом буду смотреть, либо шпатлевку буду через трафарет, либо просто краской наносить. Сейчас буду делаю, вернее, уже заборчик, как у каминов здесь решеточка. Решила, чтобы округлая форма была. Вот взяла бобину, наклеила газету, приклеиваю к газете, чтобы потом, ну, не держать, просто приклеила, да и все. Потом газета растрясется между собой. Здесь она просто отклеится. Банки, если бобины нет, вот как 3-литровые, также газету приклеить к банке и на газету уже склеивать, зато уже ничего не держать. И форма. Как придаю форму. Так вот прорезается и вовнутрь след. Потом это все распределится, просто чтобы влезли. Накладывается такая же и также разрезами вовнутрь. Между собой они склеиваются. Клею на полимерный клей потолочку. Все, и оно так застывает. Потом, когда будем их снимать, соответственно, уже форма будет задана. Далее, что буду делать? Вот это вот, когда высохнет, сейчас вот когда все наклеются, вот такая вот, или в домах заделывают швы,
закреплю ее также здесь, чтобы она была зафиксирована. И вот сюда выведу. Вот так округлю. Лишнее будет состригаться. И то же самое, обклею ее сначала газетой или просто сразу малярным. И вот так. И все, лишнее состригется, и вот так форма придастся в обратную сторону. Потом, когда газету сниму, возьму полоску, к примеру, как будто я уже взяла, клеивать. Вот так. Ну, это как у заборчика будет перекладина. Приклею и ее распределю по сантиметрам. И уже равномерно буду приклеивать к полосе. Это также сделаю и с низом. Низ только я буду делать снутри. Клеивать здесь тоже посрежется лишнее. Здесь у меня отмерена вот полоса, откуда будет идти. Так уже срезать. И все, там будет снутри приклеено. И фиксироваться все это будет вот здесь вот шов. Вот он. Уже вот эти сами ножки торцами. И здесь маленькие. Потом салфеточкой приложу, приклею и подкрашу под цвет кирпича, чтобы не отличалось. Обклеивать их буду салфетками. Сначала газетой, потом салфетками. Или сразу салфетками, я посмотрю. Дальше что я делаю? Я подумала, вот вверх у меня какой-то пустоватый получился. Я еще сделала такой лист. Так же, как вот эти вот делала. И я решила делать вот так. Вот так это будет. Вот. И вот так это по кругу. Ну, наверное, широко взяла, поменьше сделаю. Выстригну. И все. И, наверное, по центру тоже выстригу, как типа салфетки, чтобы пустоты не приступаю. Делать. Бликует, фонарик включила, тут так темно. Они будут темней. Рисунки это подсохли. Это шпатлевка с гипсом в перемешку и клей ПВА. Вот такая вот густая смесь у меня получилась. Чтобы не... Все, теперь мастахинами буду наносить. Намазала, теперь лишнее убираю, чтобы слой был ровненький. Без бугров. Теперь снимаю. Трафареты сразу мыть. Вот что получилось. Сейчас лишнее подотру. Все пусть сохнет. Вот камин и готов. Окраску, конечно, вы можете выбирать сами. Сейчас поближе покажу. И потом выключу свет и включу гирлянду, чтобы сымитировать огонь. Так вот он выглядит с торца. Я полоски наклеила. С той же бумаги и наклеила. Так сделала и сверху. Не пустая платформа была, столешница. Так вот он выглядит вблизи. Вот как выглядит решетка. Я ее тоже черным цветом покрасила. Салфетку, бумагу, все, как говорила, нанесла. И вот приклеила.
такой рисунок я все-таки другой сделала. Сеточкой. О, кто пришел тут кататься. Вот так вот камин выглядит. Вверх выглядит вот так. Сейчас выключу свет. Гирлянду. Пока на весу дергается. Ну вот, гирлянду положила и сверху кинула мишуру, чтобы она растушевывала свет. Мишура просто серебристая. Если сделать цветную, она будет гасить эти, не так будут эти светиться. Как будто действительно там что-то горит. Так вот он выглядит в рабочем состоянии. Ну, с наступающих всех, с Новым годом, с наступающим. Цвет выбирайте сами, какой вам понравится на камин. Мне вообще изначально я хотела его белый сделать. Все переигралось. Ну, если вам было интересно или полезно видео, оставляйте ваши комментарии, отвечу с удовольствием. Ну и подписывайтесь на канал. Еще много чего интересного сделаем вместе с вами.